Всем привет, дорогие друзья! Меня зовут Дима, вы на канале Автотема. И, как вам известно, у меня Volkswagen Passat B5 Plus 2001 года. Автомобиль довольно-таки немолодой и требует очень много вмешательств. Поэтому все, что я делаю в автомобиле, я снимаю на видео и делюсь с вами. С сегодняшнего ролика у меня будет ряд видео по внутренним частям автомобиля, то есть это устранение шумов, сверчков, это обтяжка дверных карт, это наращивание всех петель, которые обломанные ушки и так далее, также обесшумливание, это же покраска ручек, правильная грунтовка ручек и так далее, то есть много-много-много всего. Коснулось это после того, как я проехал по брусчатке и понял, что мне уже некомфортно ездить, много шумов и так далее. Поэтому подпишись, ставь лайки, делись своими мыслями, комментируй и оставайся с нами. Может, будет тебе полезно то, что я делаю. Поехали. Сегодня я решил начать с того, что я устраню максимально громкий элемент в автомобиле. Это бардачок. Слушайте этот звук. Во-первых, здесь все абсолютно скрипит, весь пластик АБС трется между собой, есть не закрепленные части по стыкам пластика, то есть нужно проклеивать, нужно ставить антискрип по всем частям, где пластик прилегает друг к другу, плюс наращивать ушки, потому как, если видно, там обломанные ушки и все шатается. Да, еду по неровной дороге, очень придает много дискомфорта этот бардачок, поэтому либо его сменить, либо сделать. Но если руки из правильного места, то мы его сделаем. Поэтому сейчас я приступаю к снятию бардачка. Для того, чтобы снять бардачок, я использую Passat B5 ключик Т20 звездочка. Держится на 5 болтах. Я думаю, вы в видео видели, где они приблизительно расположены. Помимо этого, еще 2 болта должны быть снизу, по 2 сторонам здесь и с другой же стороны. Тоже звездочки, но здесь они отсутствовали, потому что обломаны петли. Бардачок мы сняли, далее переходим, посмотрим, что здесь расположено. Бардачок, он держится на 7 звездочек, это раз, обломанное место для крепления 2, 3, 4, 5 снизу, 6, 7. Изнутри выглядит это так, то есть вот такие пазы вставляются наши звездочки. Некоторые места я уже проклеивал. Видео, как намертво приклеить пластик, либо другие любые материалы, будет сверху, поэтому смотри. Все, что буду использовать для того, чтобы в бардачке устранить скрипы, это рулон антискрипа на войлочной основе, либо же похоже на войлок. И с одной стороны она самоклеющая. Плюс будет использоваться клей двухкомпонентный, то есть очень хороший двухкомпонентный клей. Его можно купить в любом строительном магазине, либо же автомагазине. У меня маленький такой флакончик, я думаю, его хватит для того, чтобы нарастить некоторые места, например, закрепить назад место для крепления и так далее. Также использую для того, чтобы проклеить вот эти пазы, чтобы не было такого вот ужасного скрипа на крышке. Вот, к примеру, один элемент я сделал с клея и соды, ссылочка на видео будет сверху. Внутри стоит металлическая пластина обломанных ушей, то есть обломанные ушки наращивал. Металлическую пластину с нержавейки из банки вырезал, сверху нарастил соду с клеем и снизу соду с клеем, чтобы утолщить ушки. После этого обработал напильником. В итоге вот что получилось. То есть в дальнейшем даже можно покрасить, если вдруг это на виду. И эту деталь можно поставить обратно. На бардачке были проклеены полностью все торцы.
вот эти по краям, которые создавали шум. Также сбоку было проклеено антискрип с одного и с другого бока, чтобы не было трения с панелью. Плюс проклеена панель сверху и добавлены небольшие вставочки антискрипа здесь. Также на краях. И также были усилены ушки бокситным клеем. Если видно, он такой слегка блестящий. Должно держаться крепко. Сейчас буду устанавливать, буду смотреть эффекты, где еще создается скрип. Кстати, друзья, этот антискрип, он очень дешевый, но им очень классно работать. Почему? Потому что клеющая поверхность, она очень липкая, очень хорошо застывает и самое главное, принимает любые формы и очень удобно ей в работе что-то делать. Поэтому я ей же планирую обработать полностью панели, потому что если пошатать, у меня скрипят полностью и торпеда, и все панели, поэтому вот эти промежутки между ними и между пластиком, то есть все стыки хочу проработать именно вот этим антискрипом. Очень классная вещь. В итоге полочку установил, добавил еще в этих местах антискрип для того, чтобы язычки вот эти громко не стучали при закрытии. В итоге эффект намного лучше, нежели был изначально. Вот и на этом видео все. Это была одна из моих затей. Далее буду приступать к тому, чтобы перетянуть карты дверей по двум сторонам. Плюс здесь вырвал ручку. Буду наращивать и клеить язычки. Также почищу приборку, разберу. Буду грунтовать, обрабатывать, красить все ручки дверей. В общем, буду заниматься такими видами работы. Также снимать буду панели дверные все. Буду ставить там шумо- и виброизоляцию. Также менять клипсы. Поэтому, если мое видео тебе было интересным, ставь лайк, не забывай подписываться и также смотри другие мои видео.